дружище, ну что ты хочешь? Да не трогай ты его, сам как? Нихуя! Ты видал, что делает? Ёб твою мать, долбоёб! Это пиздец нахуй. Ёбаный в рот. Пиздец, нахуй. Ну вот куда летел дятел, блядь? Ёб твою, сколько он раз кувыркнулся. Это пиздос нахуй. Пиздец. Все, бля, он сейчас в шоковом состоянии. Пидорас, блядь. Gangster. What's a gangster? You don't know what's a gangster? Go with the school, one, to the pump.
set ortalama araman kalktı. Не схочеш хапить? Що да? Геть. So hopefully Axel didn't wear out his voice there. Yeah, you're really I worried want to about bubble wrap that shit. You are very worried about Axel's voice. I'm very concerned. Yeah. Anyway, just wrapped up our interview with Carmine Appice. God, I could talk rock and roll debauchery stuff. Надеюсь, ты еще следишь за заказом? Верните его, как только сможете. Хорошо. Да. Его только что вывезли. Куда вы его не повезли, следуй за ним. Понял, так точно. Денис, ты живой? Денис, ты живой? Мерседес, что хотел мой младший брат. Это просто интерес. Секс. Все, что хотел твой старший брат. Ебать! Охуеть, блядь! Бля.